Может ли у детей быть кашель при глистах, вызывают ли паразиты симптомы простуды? Function W, D, N, S, T, W равно W, W. Push, function, я. Контекст. Адвманагер. Рендер, блокит, эра 190225-104, рендерта, Яндекс, нижнее подчеркивание, RTB, нижнее подчеркивание, эра 190225-104, async, true. T равно D. Жителемент с битогном, shift, S равно D. Крителемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно n. Яндекс. Ру, систем контекст. JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, индекс контекст async callback is плюс, IPTGT, кэшетблоксари равно, плюс, IPTGT, отсби Google равно window. Отсби Google, push плюс, IPTGT плюс, IPTGT, function, B, C, C. ID равно B. Query selector, div, var равно B. Create-элемент, shift, A. src равно, TT. Target. Ru, S, TT3. JS. V равно 2, A. Async равно, 0, A. OnLaret равно A. readyStateChange равно function, A. readyState amp, ладет. Равно A. readyState amp, compulse. Равно A. readyState, A. OnLaret равно A. readyStateChange равно null, TT. CreateBlock, C, B. Жителемент с битогном, head. OpenChild, A. Документ, блок, 3515, count, 0+, IPTGT, var MPTDBC 239199 миллиардов 21 равно документ. Create-элемент, shift, M5DBC 239199 миллиардов 21. src равно плюс mess. Round, mess. Random, звездочка 100 тысяч, плюс равно плюс mess. Round, mess. Random, звездочка 100 тысяч, плюс amp, плюс mess. Round, mess. Random, звездочка 100 тысяч, плюс равно 53 858 amp, плюс mess. Round, mess. Random, звездочка 100 тысяч, плюс равно плюс документ. Титль плюс amp, плюс mess. Round, mess. Random, звездочка 100 тысяч, function FPT-DBC 239199 миллиардов 21 if. Self. Метизер self. Метизер равно 53 858, документ. Body. OpenChild, M5DBC 239199 миллиардов 21, else, сетями out, F5DBC 239199 миллиардов 21, 200, F5DBC 239199 миллиардов 21 плюс. IPTGT, кэшетблоксари равно, плюс, IPTGT, var M5DBC 20A7CC5 равно документ. Create-элемент, shift, M5DBC 20A7CC5. src равно плюс mess. Round, mess. Random, звездочка 100 тысяч, плюс равно плюс mess. Round, mess. Random, звездочка 100 тысяч, плюс amp, плюс mess. Round, mess. Random, звездочка 100 тысяч, плюс равно 53 857 amp, плюс mess. Round, mess. Random, звездочка 100 тысяч, плюс равно плюс документ. Титль плюс amp, плюс mess. Round, mess. Random, звездочка 100 тысяч, function FPT-DBC 20A7CC5 if. Self. Метизер self. Метизер равно 53 857, документ. Body. OpenChild, M5DBC 20A7CC5, else, сетями out, F5DBC 20A7CC5, 200, F5DBC 20A7CC5+. IPTGT, кэшетблоксари равно, плюс, IPTGT, отсби Google равно window. Отсби Google, push плюс, IPTGT плюс, IPTGT, кэшетблоксари равно, плюс, IPTGT, кэшетблоксари равно, function, W. D, N, S, T, W равно W, W. Push, function, я. Контекст. Адвманагер. Рендер, блокит, эра 190225-77, рендерта, Яндекс, нижнее подчеркивание, RTB, нижнее подчеркивание, эра 190225-77, async, true, T равно D. Жителемент с битогном, shift, S равно D. Create-элемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно n. Яндекс. Ру, систем контекст.
JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, индекс контекст async callback is plus, IPT, GT, function, B, C, C. ID равно B, query selector, div, var A равно B, create элемент, shift, A. src равно, TT. Target, ru, S, TT3. JS, V равно 2, A. Async равно 0, A, onLoad равно A. Ready change равно function, A. Ready и amp, loaded. Равно A. Ready и amp, compute. Равно A. Ready A. onLoad равно A. Ready change равно null, TT. Create блок, C, B. Житель с битогном, head. Append child, A, документ, блок 3396, count 0+, IPT, GT, cached блок SARI равно, function, W, D, N, S, T, W равно W. Push, function, я. Контекст. Admanager. Рендер блокит РА 190 225-74. Рендерта Яндекс нижнее подчеркивание RTB нижнее подчеркивание РА 190 225-74. Async true равно D. Житель с битогном, shift, S равно D. Create элемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно N. Яндекс. Ру, систем контекст. JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, индекс контекст async callback is plus, IPT, GT, cached блок SARI равно, function, W, D, N, S, T, W равно W. Push, function, я. Контекст. Admanager. Render, блокит, РА 190 225-73, рендерта, Яндекс нижнее подчеркивание RTB нижнее подчеркивание РА 190 225-73, async, true, T равно D. Житель с битогном, shift, S равно D. Create элемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно N. Яндекс. Ру, систем контекст. JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, индекс контекст async callback is plus, IPT, GT, cached блок SARI равно, плюс, IPT, GT. Почему появляется кашель при глистах? Глисты могут быть не только у детей, но и у взрослых, но кашель по этой причине возникает чаще всего в детском организме. Гельминты, находясь в кишечнике, мигрируют в кровеносную систему ребенка, откуда попадают в бронхи. В легких они откладывают личинки, которые раздражают дыхательные пути, уменьшают их просвет и вызывают рефлекторный кашель. Сначала он сухой, приступообразный, а потом становится влажным. Когда личинки вырастают, они травмируют сосуды, поэтому в мокроте появляются прожилки крови. Какие виды паразитов становятся причиной кашля? Кашель при глистах у детей вызывают разные паразиты, аскариды попадают в организм вместе с землей, с немытых рук, овощей и фруктов. Токсокары, эхинококк и альвеококк передаются через общение с собаками или дикими животными, лисами, волками, койотами. Лямблии, одноклеточные и простейшие, но тоже вызывают кашель при локализации в легких. Они передаются человеку с зараженной водой. Легочная двуустка попадает в организм через пресную воду пруды, реки, озера, в которых живут моллюски, или при общении с кошками, собаками, грызунами. Острицы попадают в организм детей через немытые руки. Они могут находиться где угодно, на одежде, коже, продуктах питания, потому что переносятся мухами. Подтверждение диагноза. Чтобы подтвердить диагноз, проводят осмотр, изучают симптомы, сдают анализ на гельминтов. Врач назначает сдачу кала, мазка на энтеробиоз, ААК и исследование кашлевой мокроты. В кале не всегда удается обнаружить следы гельминтов, но в крови видно снижение гемоглобина, повышение СО и эозинофилов. Это говорит об аллергической реакции. С мокротой при глистной инвазии выходят личинки и яйца глистов, их обнаруживают при микроскопическом исследовании. Врачи не всегда рекомендуют сдать анализ на глистов, но если у ребенка кашель и следующие симптомы, лучше попросить направление в лабораторию. Плохой или отсутствующий аппетит, тошнота, рвота, беспричинное похудение, бледность, круги под глазами. Тревожный сон, аллергические проявления на коже, повышенная температура тела. Как вылечить кашель, вызванный паразитами?
Симптоматическое лечение при глистных инвазиях не приведет к результату, ведь паразиты продолжат размножаться в организме. Избавление подразумевает лекарства, которые убивают гельминтов, вызвавших кашель, пирантел, бельтрицид, зинтел, нимазол, промоксин, вермакс, оксид цинка. Если гельминты устойчивы к веществу, то его заменяют. Иногда к лечению добавляют второй противоглистный препарат без отмены первого. Их прописывают на основании анализов. Дополнительно врач назначает противокашлевые лекарства для детей, чтобы успокоить дыхательные пути, лазолван, мукалтин, бронхолитин. Мнение доктора Комаровского. Известный педиатр Комаровский считает, что принимать лекарства следует только тогда, когда исследования подтвердили глистную инвазию. Исходя из этого, он дает следующие советы: не заниматься самолечением. Сдать анализы и точно установить, какой вид глистов вызвал кашель. Лечиться только медикаментами, которые прописал врач. Это позволит избежать осложнений. Исключить народные средства, которые якобы изгоняют паразитов из организма, чтобы не терять время. Врач-педиатр двух категорий, аллерголог-иммунолог, окончила БГМ у Федерального агентства по здравоохранению и социальному развитию.